Как понять, что кашель у ребенка остаточный? Необходимо ориентироваться по общему самочувствию ребенка. Ребенок активный, у него не нарушен сон и аппетит. Следующее. Смотрим на частоту кашля. Если кашель стал в динамике очень редким после пробуждения или когда ребенок бегает, то это является критерием остаточного кашля. И смотрим на длительность кашля. Кашель остаточный может сохраняться около 2-4 недель, но с каждым разом он будет становиться все реже и реже. Если вы видите, что в динамике кашель учащается, самочувствие у ребенка становится хуже, то это уже не остаточный кашель.